Друзья, всем огромный привет! Вы на канале Марина Жукова, рада вас приветствовать. И сегодня в этом видео хочу с вами поделиться простым рецептом от кашля. Когда у меня только начинается кашель, я делаю следующее. Беру сухую кожуру от одного мандарина и заливаю 1 стаканом кипятка. Настаиваю примерно 1 час. Полученный настой делю пополам, пью 2 раза в день до еды, обязательно теплым. Друзья, как и у любого народного средства есть противопоказания, необходимо консультироваться с врачом, но рецепт рабочий. В моей семье это постоянная палочка-выручалочка в период эпидемии и гриппа. Всем спасибо за просмотр.